Черкассы власть троллейбусы. Почему обещанного там буквально ждут три года и дождались ли подробнее Ольга Серова? Пара часов ожидания на остановке, затем штурм. Так попадают троллейбусы жители Черкас, особенно в обеденное время. Но ну, будние дни, да, выходные вы проедетесь, будьте часа вообще, да, вообще их нет. Не все могут За позволить. Да, лидеров, да, он ждет позволить. троллейбус. Или вообще не выходят. Люди опросят, а чтобы им кто-то купил что-то. За последние 10 лет в троллейбусном парке Черкас появилось всего пять новых машин. Основной состав давно технически устарел. Троллейбусы постоянно ломаются, поэтому их все реже выводят на маршруты. Но обновлять парк местные чиновники почему-то не спешат. Эти 15 новых машин простаивать на территории одного из заводов. В 2012-м мэрия договорилась с предприятием о покупке троллейбусов. Чтобы избежать долгоиграющих тендерных процедур, завод обязался приобрести их, а город впоследствии выкупить. Но 30 миллионов гривен, выделены на обновление парка, чиновники перераспределили на другие нужды. И вот спустя два года депутаты снова решились на покупку. Проєкт бюджету на 15 рік закласти кошти нам предполагали. А вот о тролейбусах заказаних мерією предприятия чиновники пока спать упрямо не хотят. Ми будемо проводити конкурс, прозори відкрити ті вимоги, які прописані в дослідження, яке проводилось. час запровождения транспортной реформы, они все будут враховані. Это планы мэрии на будущий год. Пока же горожанам советуют довольствоваться тем, что есть. На заводе ждать не стали. Ми прийняли своє рішення виходячи з таких простих міркувань. У нас працює 4,5 тисячі людей на заводі. Ми бачимо кожного дня, як вони добираються на роботу. І хотілося б, щоб не тільки наші працівники, а й всі містяни відчули, що в Черкасах є зміни. 15 нових тролейбусів на городські маршрути запустять до кінця цієї неділі. Ольга Сірова, Сергій Півоваров. Подробності телеканал «Інтер Черкаси».